Речь пойдет о книге «Вратарь моря» писательницы Марии Парр. Это продолжение книги «Вафельное сердце». В этих двух книгах рассказывается о приключениях Трилли и Лены. Запомнившиеся нам главные герои подросли и пошли уже в 7 класс. Несмотря на это, они совсем не поменялись. Они все так же кидают бутылки в море, чтобы исполнить свою мечту и встретить иностранку. И у них это получается. Они вместе строят плот, чтобы переплыть бухту Щепки Матильды, проплыть то место, где плывет паром, который, собственно, их и спасает. Я думаю, не нужно говорить о том, насколько это опасно, но это абсолютно не главное. Да, паром остановится, и да, конечно, папа им скажет много хороших слов. Конечно, они в спасательных жилетах. Дети-то они дети, но поскольку они живут около моря, они прекрасно знают, что такое холодная вода. Но и это не главное. Не важно, чем они занимались, строили плоты, переплывали бухту или играли в футбол. Лена у нас футболистка и хочет стать вратарем. В этой книге самое главное — это герой. Во-первых, Трилли. Это самый обыкновенный мальчик, который нам все честно рассказывает. Спасибо ему за это. Мне кажется, что именно здесь секрет того, как эта книга подкупает читателя. Неважно, чем они занимались, строили плот, играли в футбол, ходили в музыкальную школу или происходили просто какие-то стычки и драки в ней. Он все нам рассказывает так, как есть. Лена — это его соседка. Соседка, одноклассница, заводила и генератор идей. О ней можно говорить очень много. Но если вкратце, это безбашенная девчонка, которую вы запомните на всю жизнь. Лена — обладатель кривых рук, обладатель гениального мозга, который генерирует все идеи на свою, как говорится, жизнь. И вот Лена и Трилли встречают наконец персонажа, который задевает Трилли за живое. Этот персонаж заставляет задуматься его и пересмотреть все свои поступки, где он поступил правильно, а где нет. Это девочка, которая нарушает созданное равновесие. Лена переживает, что Бергита может забрать у нее Трилли, и Трилли, конечно же, влюбляется в Бергиту. Если вы хотите попереживать, посмеяться и узнать, чем же все-таки закончилась эта история, читайте эту книгу.